Вы представляете, какая у нас стресс творится? Я не знаю, так камера передает или нет. Но это что-то. Я даже на улицу выходить боюсь. Хотела сходить в магазин, но все. Сижу дома, жду с моря погоды, как говорится. Вот такая у нас непогода. Как в вечерах на хуторе близ Диканьки. Снег слепит и в глаза, и в рот. Ничего не видно. Вот это непогода. И обещают морозы жуткие у нас в Воронежской области. Ну, может, для севера, конечно, они и не жуткие, минус 33, но для нас это жуткие морозы. Ой, так что будем ждать и переживать как-то эту непогоду. Вот такой вам обзор погоды куда-нибудь вставлю. А это моя Мурая. Продолжает сбрасывать бутоны. Не хочет вообще никак цвести. Вот бутонов, если видите, то бутонов очень много. Но она их не она развивает их. Вот они. Не знаю, не фокусируются. В общем, цветы не расцветают, одни бутоны. Так. Расцветает еще у меня вот такой каланхоэ Бросфельда, оранжевенький. Красавец такой он, махровый. Хочу поближе показать цветок, а камера не хочет показывать цветок поближе. Вот. Доцветает моя азалия практически, он цветочек уже такой. Вот, вялый. А тут еще вот цветочек есть. Вот он, два еще цветочка тут. Там уже тоже вянет цветочек. Ну, молодая поросль есть, но уже без без бутонов уже. В таком она у меня сейчас виде. Ну, так, в принципе, неплохо она зимует. Ну, посмотрим, что будет дальше. Ой, друзья, видите, что у нас есть? Ой, Воронежская область. Какой сегодня у нас января-то? 11 что ли? 13. Перед Новым годом. Перед старым Новым годом. Видите, что у нас творится? Вообще кошмар. Какой ужас. Я на улицу вышла мусор вынести и расчистить немножко дорожки. У нас все тут занесло. Это вот я прочистила хоть немножко, чтобы сейчас дитё идет из школы. Я не знаю, как он, бедный, будет идти. Ой, господи, меня аж ветром сносит. Все позанесло, все дорожки. И вот я, чтобы прочистить хоть немного ему дорогу к сараям, ко всем, все позанесло, сугробы такие метровые. Ой, это я вот лазила сейчас, мусор несла. Вон, видите, как машину тоже занесло все. Ой, работы мужу будет. Жуть. Вот такая вот у нас погода в Воронежской области 13 января.